такое местечко. Пока ехали по дороге, такой ветрюган был, холодина. Повернули на вот этот вот съезд. И вообще здесь такая прям благодать. За тем деревом нормальный подступ к воде есть. Стульчики поставить можно. И вот такая вот поляночка. Там в любом месте можно палатку поставить. Это далековато от дороги. И будем спать. Тихо, спокойно. Ровная такая местность. Прям вообще здесь вот круто. Лаванда. Тут прям поля целые этой лаванды. Аж голова кружится. Сейчас покажу, как мы запаковали машину. Сзади не открывай. Ага. Палатка. Тут у Кристины местечко одно только было. Карематы, спальные мешки, еда. Вот. Так, тихонечко. Птички поют. Забуриться здесь можно аж бегом. Здорово вообще. А вот когда придет наш лук, Саш, смотри, ставь себе мишень и стреляй, да? Пошли. Что там написано? 2 секунды. XL. Это конкретный XL. Кстати, знаешь, сколько она весит? 5,5 килограммов. У меня 5,5 килограмм весит этот школьный в четверг. рюкзак. В четверг. Пошли. У меня самый загруженный. Саш, ну надо там проконтролировать дно. Кристина, ставьте тут. Тут прям? Чего? Кристина, уже 2 секунды прошло. А палатки нет. Хочу дальше. Сама. Давайте дальше, пожалуйста. Кристина, уже 2 секунды опять прошло. А, тут еще вот это. Не, я дальше сама. Вот. Ой. Это дно, наверное. Думала. Ну, как раз высохнет, пока мы спать ляжем. Ура! Считай, я сама ее сделала. Вау. Too much. Небольшая. Ну да, кстати, она довольно-таки невысокая, не объемная прям. Она тут потеряется, смотри. Цвет в цвет природы выходит. Вот вход есть. Это вход и тут вход, Саш. Тут окно.
Это окно? Тут на колышке поставить. Ну так давайте, товарищи, работаем, работаем, не расслабляемся. О, а это что такое? Молоточек даже есть? Не, надо подожди, надо сначала выбрать место, убрать все шишки там, иголки. Так, повелитель огня. Сейчас чай попьем. Все, я тогда кастрюльку готовлю на чай. У нее ручки явно. Класс вообще. Да, это не там. Мам, а можно мы еще на понедельник тут останемся? В понедельник вечером уедем. Но если что, у меня в планах прогулять в понедельник в школу. У меня 90 минут истории и географии. А как ты будешь добавлять туда огонь? Не буду. Мам, не бойся. Так. Все? Да. Как закипятить воду? 5 миллионов просмотров, да? Как закипятить воду на природе. А комментарии видела? Какие? Это как вода попала в кастрюлю. А что, газ уже горел? Все, Яна, ну убирай. Как убирай? Вот, Оливия, Выходные, как в том году. Нет, ты мне обещала. В этом году давай. Да, будем чаще так вот костер полить. Свои словечки. Какое счастье, вот я не знаю, впервые за 6 лет костер, ура! Боже, Я правда очень счастлива. к тебе не мама. Я мечтала прям вот так вот возле костра посидеть. Что там еще шишка? Мама! Там две... на меня идет. Там две шишки. Царство, государство, палаточка. Сейчас фонарь на красный. А ну, Кристина, поверни на красный. Вправо. И чуть-чуть еще. О, Ой, вот такой красный режим, вообще ничего не видно. Все, включай белый. ой, боже, в глаза. Супер вообще. Давай тут жить. Звезды какие красивые. 7:20. Мы проснулись с Кристиночкой. Холодно. На, возьми пледик. Да, вместе. Не, одевай, мне не холодно. Я для тебя его взяла. Нет. Прохладненько, скажем так. Сейчас костер запалим. Рыбка уже плещется. Смотри, рассвет. Ты сняла рассвет? Нет. Это уже, наверное, эти гоняют, да? А? Мотики. Сейчас костер распалим, будет нам счастье, да? А? Говорю, сейчас костер распалим, будет нам счастье. Ага.
сегодня отогрелись. Доброе утро. Какая красота. Ну что это за товарищ мне попался? Ловлю, сижу верховодку и на тебе. Хорошо, что хоть крючок не оборвал. Такой карасик на сковородочку. Так, второй товарищ тоже прям на сковородочку пойдет. Третий товарищ, это такой небольшой, уже прям сошел с крючка, вот тут вот прям в траве, и просто замер, и я его руками схватила. Четвертый товарищ, Такой ну ля, хороший. хорошенький прям, да? Беленький. Не оборвал крюк? Нет. Ой, я думала, ты так замахнулся, ты сейчас в реку его отпустишь. Чтоб не сгореть. Ой! Boa, boa. Mas não são sardinhas, isto é peixe. Não sei como. Облетыш. Облетыш. Abletas? Сиси. Верховодка. É peixe de água doce, não é? Сиси. Aham. E já tens ali balde cheio. Aquilo deve ser o isco, não é? Сиси. Aquilo é o isco. Para pescar. Mas isso de manhã já vocês apanharam. Melhor com cerveja. Comer сиси. Este peixe com cerveja. Viste, né? Ah, já pescaram isso! Фрешкиня. Fresquinho! Eles bem tentam fugir, coitados, mas Água suja, mas peixe lindo. Suja. Vocês já ali comeram? está o Não, isco, Еще não é? не кушали. Сейчас Olha, будем. uma já está. то, что, Pumba! ну как, кэшу, ну что ж, не обед. Или Конечно. вы уже хотите обед? Ainda agora Tá ele pôs o хотите? isco, já está, tunga! Если хотите, можем уже делать шурашку. Churrasco. Preparar, não é? Vamos preparando. Dulce, vamos agora preparando já churrasco. E Ok. tem que pôr creme na cara, tudo, não é? Porque Eu senão... pus logo de manhã, eu pus logo de eu manhã, ainda mas há ali não mais, pus se quiseres. nada. Nós Eu temos, tenho, nós já temos. vou pôr. Isso é o algum calha malzinho.
Você vai criar fogueiras. E se não interessar, aniquila-nos. Dou-lhe um chazinho para dormir. Para dormir. Видео делаешь? Комплекс. Essas vão para o YouTube, não é, Ana? Sim, sim. Isso ela depois vai fazer. Наш улов небольшой, но есть. Начинаешь с самых тонких веточек. Иголки, трава сухая, хорошо. Ты видишь, как иголки горят? А представь, оно тут загорится. Мало не покажется. Да комара лапу, вот так он все равно улетел. Вода как зеркало. Красиво, да?